Я Закрутский, зовут меня Игорь. Я представитель промышленного Донбасса, город Луганск. Товарищи, я вас попрошу потише. Игорь Закрутский. Батька Игорьевич? Да, Семен. Семенович. Так. Ваше заявление будет окончено. Я вам сейчас не нужен, я говорю устно, просто я, я ставлю вас в известность что несколько лет назад, после предпринимательского Майдана, так как я занимаю очень жесткую твердую позицию в отношении чести, морали, достоинства, закона, прокурором нашего района в преступном сговоре городской милиции, на основании анонимного заявления я был ограблен 20 работниками внутренних дел ГСБ. В мой магазин пришли, разбили мой магазин в щент, побили все люстры, они знали, что я инвалид второй группы, они знали, какую я оппозицию занимаю по отношению ко всему, что происходит, в органах милиции, в прокуратуре. Я отстаивал простые интересы наших граждан. Законно. Но так как со мной не могли договориться, не смогли, перед тем, когда совершили это нападение, то решили уже повернуть через колено. Даже через колено после этого я выиграл суд первой инстанции, но затем районный прокурор Беседа, так называемый, у которого папа возглавляет апелляционный суд Луганской области, через решение апелляционного суда все-таки добился того, чтобы тех милиционеров, которые меня ограбили и унижали мое человеческое достоинство, не наказывали. Я сколько живу, сколько буду жить, я с большим уважением отношусь к органам власти, которые, которые служат народу. Но к тем органам власти, которые издеваются над народом, которые узурпировали народную власть, я буду беспощаден до последнего дня своей жизни. Поэтому я вам не пишу заявление. Меня прекрасно знают, чем я занимаюсь, чем занимается Белоцерковская. Нам никто не платит, мы не относимся ни к никаким политическим силам. Наша политическая сила – это народ Украины. Я вас прошу, уважительно относитесь к нам, потому что мы ваши работодавцы. Если мы будем друг друга уважать и ценить, то в нашем государстве будет порядок. Если, Если же я, мы будем... Я, я, я вас должен доброго добро, сказать, в чем я вас ущемляю. А, вот смотрите... Мы с вами находимся абсолютно в, равных, э, э, в равной ситуации. Только вы на работе, Совершенно да? правильно. а я вам дал эту возможность работать. Я как представитель народа, мы вас содержим. я это не в обиду. Потому что многие милиции говорят, да мне же зарплату в бюджете, я получаю. Я обязан вас выслушать, соответствующие да. ваши заявления принять, и рассмотреть и дам, дать вам официальный Я, ответ. я, я это и буду делать. Вот. Но ну, смотрите, нам бы очень хотелось, чтобы милиция зачастую последние полтора-два года крики, когда кричат, что милиция, и дальше плохие слова. Мне очень больно это слышать, потому что у меня очень много детей, знакомых, работают в органах. Есть порядочные, попадаются там люди. Но система заточена на коррупционную, преступную схему выбивания фальсификации справ, выбивания показаний. Мы этим всем больны. Больна система. И ваша система, и наше общество. Мы хотим вылечиться. Если вы будете нам помогать, тогда вы получите нашу руку. Если же будете нам мешать, мы вас будем убирать с этой работы. Однозначно ми не тільки помагати, ми повинні з цим боротися. Це наша сьогодні основна задача для того, щоб очиститись і працівників міліції, і органом справ, і таких людей, про які ви кажете. Але ще раз це не, не ми вам повинні помати. Ви нам дайте конкретних людей, про яких ми відповідно повинні. Якщо то у вас така інформація, ми, от я я вам дивлюсь в очі і так. бачу, що ви розумієте, але сказати то, що ви розумієте, ви вас нема. Ну, Я тому, тому, давайте так, вырубить свою справу. Мы робимо свою справу. Мы живем по чести, по совести, по Божьей. Вы работаете так, как вам написано в законе. Вы прикрываете всегда закон. Все преступления милиции и прокуратуры. Они, вы говорите, что мы действуем согласно закону. Вы нарушаете основной принцип закона жизни. Понимаете, той мерой, которой мы меряем людей, той мерой отмеряют и нам. Я в клинику. Я знаю. Я вас вижу. Чувствую, насквозь. Поэтому трудно вам. Вы находитесь между молотом и наковальней. А Наковальни а это люди, ковальни, а, это не люди не а молот это, извините, вот то, что сверху вам. Вам труднее, чем нам. Мы свободны, у нас крылья, мы летим. А вы не можете полететь, потому что у вас сверху и снизу, с двух сторон... Извините, может я, я что-то лишнее сказал. Вам, нет, все нормально, но... А...